Всем привет! Сегодня едем на рыбалочку недалеко от Краснодара, село Красносельское. Кто любит рыбалочку, смотрим, подписываемся обязательно. Прежде чем начать просмотр, подпишитесь внизу. И всем приятного просмотра. Выехали на Ростовское шоссе в сторону Динской. Доезжаем до Динской. И там на развязке уходим налево, в сторону села Красносельского. Может, это станица, может, село, не знаю. И там будет речка, где можно отдохнуть, также устроить пикник. Ну, дальше все увидите сами. Едем вдоль Красносельской, перед поворотом на Старомшастовскую мы поворачиваем направо. И прямо едем до моста. Проезжаем по мостику через речку Кочеты. Здесь вот с левой стороны база отдыха, где можно приехать с детьми. Пикник-клуб называется, загородный клуб. Там есть открытый бассейн. Можно арендовать беседки, пожарить шашлычок на берегу реки. Такая довольно-таки неплохая база. Кому интересно, можете приехать. Как-нибудь мы сюда приедем и снимем обзор этой базы полностью. А пока мы проезжаем ее. Все, съезжаем на гравийную дорогу, проехав эту базу. И едем прямо где-то километр. Заканчивается территория базы и начинаются бесплатные места, где можно просто приехать, порыбачить, отдохнуть с семьей на природе. Отдыхают, даже с палатками. Да, кстати, я здесь не раз видел, что люди приезжают с палатками, ночуют. Но наше место, куда мы едем дальше, мы это все проезжаем. Можно было бы и здесь. Слишком много людей, там поменьше. Но чувствую, после выхода моего видео там тоже будет много людей. Приехали в такое местечко на берег речки. Река называется Кочеты. Ну, я тут ловил пару раз, но особо улов не был впечатляющим, но
Сегодня еще раз попробуем. Это больше кемпинг, отдых на природе, чем рыбалка сегодня. Если выезжать на рыбалку, надо в 5 утра собираться, варить каши, там, червяки, туда-сюда. А у нас просто отдых на природе с элементами рыбалки. Ну что, начинаем выгружаться. Мне так нравится вот это. Ой, ты снимаешь? Да. Ну как вам рыбалочка? Хорошо. Я надеюсь. Что вы делаете? Грузик, медаль сутулого рыбака называется. Карпик, да? Карасик. Карп это карп. Карп? Вот такой вот улов. Вот поймали такого карпа маленького. Сейчас будет уха. Так как карпик маленький, мы решили его отпустить. Иди позови своих больших братьев. Вот так вот мы расположились, жарим крылышки. Рыбалка рыбачится на берегу речки. Сюда можно приехать. Я вот видел, там люди отдыхают с палатками, можно прям с ночевкой. Место такое тихое, спокойное, красивое, живописное. На той стороне камыши, людей нет. На этой стороне такой берег, вода. Ну, купаться, правда, вряд ли здесь получится, вода не очень чистая. Но рыбу половить можно. И пожарить шашлык, соответственно. Кто ищет местечко недалеко от города, отдохнуть, приезжайте, отдыхайте. Самое главное, убирайте за собой мусор. На этом наше видео заканчивается. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока.